Галина Дубровская 15 лет отдала небу. Она стала первой женщиной-летчицей в Коми АССР. Летала на Як-12, Як-18, Ан-2, но больше всего на Аннушках. Их и полюбила. Галина Анатольевна признается, когда в Коми на Ан-24 перестали летать, как будто что-то оборвалось, потерялось. А ведь подходящей замены им так и не нашли. Когда сказали, что Ан-24 возвращается, прямо душа запела. Очень приятно, здорово. Конечно, эта машина, она отвечает нашим требованиям, требованиям наших взлетно-посадочных полос. Потому что, когда я пришла, авиация становилась как бы на крыло еще более так крепко, коми-авиация. При нас строились полосы в Усинске, в Уктыле, в Вижме, в Уссыльме. И они строились под Ан-24, то есть не длинные были. Потом уже удлинялись там, скажем, в Усинске под Тушку. А вот эти местные линии, они ждали этой полосы, ждали вот нас. Авиация традиционно, а в прошлом веке и подавно, женским делом не считалась. Но девушка Галя из Сыктывкара доказала, если есть мечта, все преодолимо. О своих коллегах-мужчинах, кстати, летчица всегда говорит воодушевленно, даже с разницей почти в полстолетия. Никогда никто не позволял себе вольностей, грубого слова, не говоря уже о дурном слове, да? Вот, во всем помогали. Экипаж у меня замечательный, ребята, как видите, молодые, хорошие, учат меня уму-разуму. Но я бы хотела пожелать в новом 77-м году своему экипажу крепкого здоровья, огромного земного, человеческого и небесного счастья. Да, Ан-24 в Коми появились давно. За штурвал своей первой Аннушки Галина села в 26 лет. Тогда авиация в республике была вторым по популярности видом транспорта после железных дорог, потому что дорог обычных на наших бескрайних просторах никто не строил. Последнюю Аннушку, так, к слову, выпустили в 79-м, так что самому молодому самолету этой серии больше 40 лет. Сейчас с возвращением железной птицы в Сыктывкарскую гавань это уже вроде и не самолет никакой, а самая настоящая машина времени. Ой, как здорово! Все как положено. И приборы те же. Весь перрон был забит авиатехникой. Но нашей же, да? Тушки, Ан-24. Билетов не было. Столько выполнялось рейсов, людям было билеты не купить. Мы северяне, условия у нас особые, как для людей, так и для техники. Нам нужна вот своя настоящая такая авиационная техника, которая бы удовлетворяла все наши потребности северные. Оборудование машины позволяет выполнять полеты в очень сложных метеоусловиях. И тогда слово за мастерством пилотов, за их качественной подготовкой. Аннушки, в отличие от тех же капризных бразильских эмбрайеров, не такие прихотливые. Что говорить, если надо, 24-ка и на грунте, и в чистом поле сядет. Я выпускался в 1984 году с Кировоградского летного училища как раз с освоением типов Ан-24, Ан-26. Вот. Поэтому большее количество времени у меня проведенное на нем. 25 лет я на нем пролетал. Машина изумительная, надежная. Кадры есть, старые кадры готовим, из молодых тоже есть. Так что каких-то препятствий для того, чтобы 24-ки и 26-ки, одна как раз тоже скоро поступит, взмывали в наше небо, кажется, и нет. Они не молодые, это бесспорно, но пока есть ресурс, самолеты должны летать. Тем более, если для наших пилотов они не просто машины, а закадычные друзья. Вот так в нашу вроде как современную жизнь тихо, почти незаметно, без помпы входит наше же с вами общее прошлое. Хорошо это или плохо, тут каждый сам решает. Я буду последним человеком, который начнет дискуссию в духе «раньше было лучше» или «раньше было хуже». Но вот что точно правда, так это то, что от прошлого не убежишь. Ну а теперь уже и не улетишь. Евгений Стокос, Павел Фетисов, телеканал Юрган, Сыктывкар.